Бортпроводник уральской авиакомпании отобрал кресло у ребенка с ДЦП. Матери инвалида не разрешили перевозить мальчика в специальном удерживающем устройстве. Оборудование посчитали опасным. Почему? Разбиралась Юлия Дегтярникова. В основном ехали вот так, чтобы его поддерживать в таком сидячем положении. Ну и вот так вот смотрели мультики. 3,5 часа в самолете Матвею пришлось провести на коленях у мамы. Хотя из Симферополя в Екатеринбург мальчик должен был лететь в специальном кресле. У Матвея тяжелая форма ДЦП. Не только ходить, но и сидеть самостоятельно он не может. Однако для бортпроводника это значение не имело. Он сказал: ничего, посадите рядом с собой, пристегните ремнем. Конечно, он очень устал. Очень, то есть, да, ему было неудобно, не очень комфортно, и он уже весь вот такой вот был без сил к концу полета, и как бы было видно, да, что им немножко раздражен был. Несмотря на то, что паровоз спецкресла женщина согласовала на стойке регистрации, бортпроводник заставил сдать его в багаж. Сегодня представители авиакомпании принесли извинения матери инвалида, но уверены, поступить иначе не могли. Кресло представляло угрозу для других пассажиров. Сиденье, которое является составной частью коляски мальчика с ДЦП, это не сертифицированное производителем самолетов устройство. Оно не отвечает необходимым требованиям безопасности и не имеет специальных креплений к штатному креслу и ремню на самолете. Размещение подобного устройства категорически запрещено. По словам юристов, перевозчик обязан предоставлять ребенку-инвалиду специальное бортовое сиденье. Однако для этого нужно заранее сообщать о его необходимости. Клиент, потребитель, когда он заказывает перевозку, при заключении договора он должен поставить перевозчика в известность о том, что требуются особые условия для перевозки. Он должен сделать запрос на эти особые условия. Авиакомпания признает, что найти порядок организации перевозки инвалидов на их сайте непросто. Поэтому Марина вправе требовать компенсацию морального вреда через суд. Свою проверку уже начала и Уральская транспортная прокуратура. Организована проверка сведений, опубликованных в средствах массовой информации о недопуске на борт воздушного судна авиакомпании «Уральские авиалинии» жительницы Екатеринбурга со специальным креслом для перевозки ее сына с тяжелым заболеванием. Но Матвею ничто не смогло омрачить это путешествие. Мальчик впервые видел море, и о поездке в Крым у него только хорошие воспоминания. Юлия Дегтярникова, Виктория Абакумова, Сергей Шестовских. Новости 4 канала.